И всем привет, с вами Илана. Я решила снимать Avatar World. Надеюсь, вам понравится эта идея, что я буду снимать эту игру. Если вам понравится, то напишите «да, мне нравится» в комментариях. А если не нравится, напишите «нет, мне не нравится» эта идея в комментариях. Эта серия, суть того, моя идея этой серии, то, что тут доченька моя пригласит на подушечную вечеринку или на ночевку, как можно сказать. Там будут стоять палатки, там младшая сестра хотела с ними, и из-за этого она сделала им пранк, как можно сказать. Но дальше суть видео вы поймете сами. Не буду все рассказывать, ну и давайте начинать. Дорогой, не пора ли детям спать? Мелких уже давно надо положить спать. Пойду улаживать детей, а ты пока можешь уложить мелкую Алису. Хорошо. Пойдемте на ручки. Так, все, я пришел. Сейчас я вас переодену, мои красавицы и красавчики. Кстати, вы не знаете всех, но я расскажу. Мелкая сестра, ну не такого вашего возраста, она не такая уж мелкая, но младшей старшей сестры, ее зовут Алиса. Ей всего лишь 4 годика. Но она уже как-то умеет разговаривать и может ходить. Вот эти два близнеца, первого зовут, первого зовут Мишель, а второго Макс. Я думаю, это хорошее имя. Ну, Макс или Джордж, мы пока думаем, как назвать их, но Мишель это уже точно будет. Мы тут обустроили все красиво и заселились в новом доме. Сейчас я переодену наших детей и пойду их улаживать спать. Они всегда спят в таких ночнушках, потому что они удобные. У него такая же, вот. Сейчас я положу все на место. Все. Где кто спит? Логически, что дочка спит вот в этой кроватке, а мальчик спит вот в этой кроватке. Не знаю почему, но потому что по цвету подходит. Вот так решили. Тут даже полочки у мелко есть. Ну, тут мало у них игрушек, потому что они же еще маленькие. И тоже понимаете, что не будут так сильно играть. Но мы как-то нацепили вот эти вот штуки. Они вот так ставятся и на кресло. А то вот на кровати они никак не хочется ставить. Вот, они не хотят вставать. Из-за этого нам приходится вот так поставить на тумбочку. И это как-то хоть выглядеть. Ну, у них есть свои игрушки, я могу уходить. Пойду. Ну, я, наверное, тоже лягу спать или буду смотреть телевизор. Вот. Тут идет программа красивой. Кстати, тут была кнопочка специальная, если на нее нажать, можно было смотреть. Я, наверное, лучше сяду на кресло, мне так не видно, не совсем ничего. Алиса, давай ложиться спать, а то уже очень поздно. Мам, ну я хочу еще поиграть. Я хочу еще поиграть, мама. Доченька, ну понимаешь, сейчас очень поздно. Если ты не уснешь в это время, завтра ты опоздаешь в садик. Не хочу никуда. Не хочу спать, я не доиграла. Если ты сегодня не уснешь, то завтра мы не поедем в торговый центр и не купим много игрушек. Ну вот, пойдем на ручки. Успокаивайся. Ты все равно тоже сможешь завтра поиграть дальше. Мы даже дадим тебе много времени. Так, мы почти уже дошли до твоей комнаты. Ну, какой твой папа молодец. Так смешно, уложил детей и сам заснул. Вот твоя комната. Да, она не очень, но она очень большая, мне кажется.
Когда, может, переезжать будем. Давай переодеваться и ложиться спатики. Ну, ладно. Вот это мы одеваем, потому что всегда это твоя ночнушка. Ты с кем-то сегодня будешь спать? Да, конечно, я люблю своих зайцев. Никаких отмен, но я люблю только зайцев. Ну, хорошо, спокойной ночи. Конечно. Хорошо, я почитаю тебе сказку. Какую тебе книжку прочитать? С кроликом или с другим животным? С кроликом, конечно. Жил на свете кролик. И он любил морковку. Часто он жил на огороде или рядом с морковкой, потому что у него морковка как его жизнь. Он всегда ел от нее только оранжевую сладость, а зеленые листья оставлял. Все, уснула. Тогда я пойду и посижу, пока просто посмотрю телек. Ну, или буду сидеть, или лежать, или так далее. Ну, короче, подумаю. Походу, ко мне мои подружки пришли. Надо одеть что-нибудь и выйти, посмотреть, они ли это или нет. Заходите. О, привет всем. А где пятая? Она сказала, придет чуть попозже. Она говорит, что ищет купальник. Понятно. Ой, кто стучится? Отойдите. Меня никак забыть нельзя. Даже если купальник искала, это не значит, что надо без меня начинать. Да пойдемте. Вот, где мы будем ночевать. Тут будут стоять 2 палатки. И рядом 3, и рядом 5 ночников. Думаю, что сейчас можно стелить палатки и переодеться в купальники. Кто не взял купальник, может купаться в одежде. Надеюсь, это не будет уж так сложно. Ой. Вот, расстелили вроде бы, или поставили, ну как так сказать. Сейчас можно переодеться в купальники и пойти купаться. Так, еще я сниму бусы. А, да, точно, у меня уже еще на руках перчатки. Так, сережки. Ну и, конечно же, носки. Вот, все, что... Ну, что у меня было. Ну и быстрее прыгаем! Ух, как классно! А у меня только обувь и носочки. Вот, сейчас сниму носки. Все. И я нырну. Смотрите, как я ныряю. Оп! Плюх! Обувь с меня. Обувь каждый может снять. Оп. И носки на мне только были. Все. Я могу пойти купаться. Лучше на лежаке позагораю. Ну а мне толком только остается снять носки. Я тоже купаться. Я тут разложу пока все вещи ваши. То у вас очень много у кого-то вещей, у кого-то вообще их мало. Ну, вот тут вот так вот. Ну, стул, я думаю, подвину. Отходите, ныряет Милена Настенька. Милая Настенька, может быть. Ну да, милая Настенька. Смотрите, как я могу. Оп, прыжок. Это было очень смешно. Ну а мне нужно снять обувь и носки. Я иду к вам. Ой, то есть, что это такое? Мне это не нужно. Я сейчас надую только... А, нет, нужно. Я сейчас надую только вот этот вот шар. Оп! Ловите. Я на него. Ладно, я поплаваю лучше. Так, дайте мне, пожалуйста, моего единорожку. Я хочу просто на него сесть. Можете подвинуться, пожалуйста? Да, конечно, вот. Ага. Все, я могу отдыхать. Так, а мы, пожалуй, просто подождем. Вы знаете, что вчера Макс, то есть Вася, сделал предложение, а Макс сделал предложение Кате.
Макс сделал предложение Кате, вообще смешно. Ага, я сама в шоке. А вы знали, что открылся новый магазин «Центр мебели»? Мы там скоро будем закупаться мебелью, когда переедем в новый дом. Я так рада за тебя. Мы, наверное, тоже поедем. Только скажите адрес потом. Конечно, что же нам еще делать? Дорогая, у тебя все хорошо? Да, все хорошо. Можешь не беспокоиться. Мы скоро сейчас будем садиться и смотреть фильм по моему планшету в палатке. И ляжем спать в мешках. Хорошо, только давайте уже заканчивать плавание. Вода становится холодная. Вечером опасно купаться, потому что если ты будешь один купаться, у нас на балконе, и это опасно. Не волнуйся, мама, мы аккуратно. Думаю, мы можем уже вылазить из воды и спокойно ложиться спать. Я тоже так думаю. Пойдемте, я пока сбегаю за планшетом, а вы можете пока расстелить свои эти спальные мешки. Мы будем спать. Вот тут стулья можете вы подвинуть. Я сбегаю за планшетом, посмотрю, что у нас в холодильнике. Осталось что-то или нет. Вот он мой планшет. И так. Да, тут все нормально. Пойду-ка я уже. Вы все там? Да, мы все. Какие же вы молодцы. Прям быстро вот так сделали. Давайте тогда уберем вот эти все обутки вон туда. Все вещи ваши тоже вон туда. Потому что они будут нам мешать. Спальные мешки вот сюда закиньте. Хорошо. Я сейчас поставлю вот сюда планшет и включу что-нибудь. И мы сможем посмотреть. Ура! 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 А на чем мы сидеть будем? Я сейчас из склада принесу наши пуфики. А вы можете кто-нибудь пока покушать или попить коктейль. Он у нас стоит вон там. Или съесть один попкорнинку. Не волнуйся, хорошо. Мы все сделаем, не волнуйся, и ничего не сломаем. Что долго он там идет? Вот, девочки, я принесла. Настя, мне кажется, что нам нужно... мне кажется так, что... Как сказать? Короче, нам кажется, что тут будет мало места и будет холодно. Может, мы сядем за диван, за телевизор в зале? Вот так, да. Но если вы так хотите, можем туда сесть. Только тогда я разложу вот эти вот пуфики вот тут. Если кто-то захочет тут посидеть, то мы сюда сразу перейдем. Хорошо, а чур я на диване? Все уместились, мы можем включить уже мультики? Конечно, можем уже. Давай, включай. Пойдемте уже ляжем спать, а то правда не хочется больше смотреть. Я очень устала. И я устала. Пойдемте туда. Вот, мы пришли. Давайте уже ложиться спать. И надеюсь, вот сюда я могу поставить подушку вот так. Все, чур мой красный, потому что он подходит под мой цвет волос. Чур мой вот такой сиреневый. Мой зеленый, потому что я люблю зеленый. А я люблю такой красненький. А мне, как всегда, ставили мой любимый цвет. Это желтый. Я думаю, что нам можно уже расселять. Ой, на гусениц похож. Ты так смешно выглядишь в этом ночнике. Да вы сейчас так же все будете выглядеть. У нас, кстати, с тобой одинаковые. Да, только у тебя темнее, а у меня светлее. Тоже классно. Я вот сюда поставлю пока. Ой. Вот. Ложимся спать. Так, как я выбрала? Да, такой. Такой.
Ой, вы мой заняли, мисс. Идите с моего ночника, пожалуйста. Так, вот так. Как ты держишь? Вот. Дай мой ночник. Да. Дай мой ночник. Подруга, не перестань. Ну, прости. Ну вот. Так, вроде бы они уснули. Можем начинать мой план скам. Если они меня... Я хотела их так пранкануть, чтобы они испугались до смерти. Кроме этого, у них там самая пугливая — это Сонька. И как там ее? Виолетта. Они самые две пугливенькие. Думаю, что там две сразу испугаются. Так, у меня где-то был костюм, пойду и найду его. Вроде бы он был там. Пойду за машинкой и за клевой музыкой. Они так испугаются. Вот так. Точно испугаетесь вы. Будете визжать, как маленькие дети. Так, спрячусь вот где-нибудь вот тут, за стенкой, вот так вот, за стульчиком. Включаем. Так, все. Показалось. Что это такое? Пойду-ка я... Нет, не боюсь, я сильно боюсь. Я не хочу никуда смотреть. Девочка, Соня. Что? Там кто-то поет. Тоже услышала. Это очень страшно, я не хочу. Давай. В палатке спрячемся. Не знаю, надо всех девочек позвать. Где? Настя. Ой. Настя. Настя. Что? Что такое? Нам что-то слышно. Слышишь? Такие звуки, прям резкие, громкий звук, и что-то поет, как будто это монстр что-то чавкает. Я ничего не слышу. Нет, прислушайся. Услышала, это что такое? Нам не страшно. Девочки, мне тоже страшно. Что такое? Я тоже услышала звуки какие-то. Страшно. Давайте в палатку зайдем. Давайте, кто будет в голубой палатке? В голубой, зеленой палатке буду главным я. Ой. Чем я легла в палатку голубую? Вот. В зеленой палатке буду главным я. Кто ко мне? Я. Значит, вы вдвоем там. Да, мы вдвоем там будем. Хорошо. Да, давайте дальше. Да, давайте уже садиться. Подвинься ногу, не ложи. Как бы мне тоже неудобно. Я стараюсь не ложить, пытаюсь, чтобы было всем удобно. Страшно. Представляешь, мне тоже. Привет, животные, мне тут смеется. Это так смешно. Сейчас я подойду к ним и буду в палатки их пихать. Только надо потихонечку. И мне надо встать на ноги. Так, вот так. Что это было? Посмотрите в окно быстрее. Мне страшно, понимаете? Живот у меня лопнет от смеха. Сейчас еще прыгну на их палатку. Сейчас я буду пинать их палатку. Тых. Ой, я слушаю бежать.
Забираем быстрее свою игрушку и бежим отсюда. Нет, это вообще какое-то... Я боюсь. Мне кажется, что нам лучше уйти домой. Мне так тоже кажется. Я устрою, наверное, потом... Наверное... Я не знаю, я вам сообщу в нашей группе, хорошо? Хорошо. Я пойду домой, девочки. Я оденусь, пойду домой. Хорошо. Это ты, Алиса? Стойте, стойте, не рассказывайте ничего моей сестре. А то она разозлится и на меня наругает мама. Я не хочу, не хочу. Нет уж, так дело не пойдет. Ты должна была сразу признаться. И не должна была пугать нас. Из-за этого мы сейчас уходим от Алисы. Ой, то есть от Насти. А могли бы еще остаться на пару минут. Ну, вообще, до утра. А мы забирались там остаться до 10 утра. Ты очень сильно нас обидела. Кроме этого, ты должна была извиниться хоть бы. Сказать, что это я вас пугаю, а не кто-то другой. А мы так сильно испугались. Я самая трусишка. Я трусишка Виолетта и Соня трусишка. И что, из-за этого надо пугать? Тоже как-то неправильно. Алиса! Ой, то есть Настя! А? Что такое? Вот тот монстр, который нас пугал, из-за него мы теперь идем домой. Алиса, ты обалдела? Я эту пижамную вечеринку создавала очень-очень долго. А ты? Все, решено. Я завтра рассказываю маме. А сегодня думай, как выкобениваться. Плохо сегодня провела день. А ты пойдешь со мной, спать. Ну, прости меня. Я правда не хотела. Завтра, значит, ты не пойдешь в торговый центр. Ну нет. Да, ложись спать. Ну, прости. Нет.